Твои люди найдут здесь кров. Пойдем, разыщем Баррида. Эйвор! Эйвор! Кровь моей крови! Это ты! Как ты похожа на тетю Росту! Баррид! А ты до сих пор похож на мальчишку. Много лет прошло с тех пор, как мы швыряли огрызки в старину Ганфрида. Он так нас и не простил. А как Сигурд? Как клан? Как вы все? Рассказ будет долгим, Баррид. Дай мне надышаться вашим воздухом. Спасибо, что не дал спалить мои гавани, пока меня не было. Мои гавани? Да, старик, я могу править городом и без тебя. Эйвор, ты вовремя. Сегодня я устраиваю пир в честь моего сына Шихфриха. Ему 17. Твоему сыну 17? Да, и характер у него непростой. Пойдем, по пути в мой замок я тебе многое покажу. Королевство, сын и замок. Похоже, тебе повезло в жизни, Баррид. Замок? Это просто деревянный дом. Красивый, да, но в Ширазе в нем и торговец коврами не поселился бы. Что ж, веди меня в свою жалкую лачугу, Баррид. Гляди, город, конечно, еще мал. Но здесь самая большая гавань во всей Ирландии. После местной вони еще больше ценишь чудный ирландский воздух. На вони этой гавани будет крепко стоять мое королевство. Азар говорит, что твоя власть здесь не вполне упрочена. Королю Флану трудно угодить. Но торговый Дублин обогатит всю Ирландию. Если убедить в этом Флана, корона останется за мной и перейдет к моим детям. Корона не мое дело. Но торговые связи я тебе обеспечу. Поэтому я и доверяю их тебе, старик. И как ты его терпишь? Терпит же он. Король, за мной еще рок Эля. Здесь я тебя оставлю. Не опоздай на пир. Я скоро буду. Баррид, мой государь. Ифе, это Эйвор. Покажи ей лук, что я заказал тебе для нее. Это для меня? Какая искусная работа. Мой лучший лук. Попробуй. Порази все мишени, прежде чем кончится песок. Успеешь? Конечно, успею. Готовься восхищаться. А ты не прочь похвастать? Ладно, сядешь в лужу, краснеть буду я. Посмотри, как я стреляю. Охотно? Давай. Красный лук. Спасибо, Баррид. Так стрелять, едва сойдя с корабля, может лишь настоящий мастер. Прекрасно, родич. А это что? Дом Христа? Да, это их церковь. И в Дублине, и во всей стране христиан больше, чем нас. Даже среди норвежцев. Ты миришься с ними? С ними? Я и сам хожу в Дом Христа, правда, как и в Дом Тора. Пока Бог хранит меня, я готов беречь его алтарь. Динкамат Христ Пестер. Эрмей Дойдеранта.
Я поднял Дублин из груды пепла. 20 лет назад викинги были побеждены. Мстительные ирландцы сожгли город. Азар говорит, это город викингов. Норвежцы основали его, а я отстроил. Получив корону, я стал королем развалин. Вот он, впереди, мой дом. Жалею лишь, что жена и матушка сейчас не встретят тебя. Они отправились в горы. Целебные воды там должны поправить здоровье матушки. А я остался вразумлять моего отпрыска. И устраивать пир. Приготовления уже начались. Вот мы и дома. Отдыхай. Я должен переговорить с сыном. Приходи вечером, я вас познакомлю. И как тебе тут нравится? Отлично. Славный праздник в честь будущего короля Шифриха. Расскажи, по душе ли тебе король Барит? О, он прекрасный правитель. Любит пиры и не брезгует приглашать простой люд. Может, хозяин из него лучше, чем король. Но человек он славный, а город процветает. Позволь спросить, каково живется в Дублине? Что ж, работа тут найдется всегда. Таскать грузы, копать канавы. И это сам дубильщик. Целыми днями сдираешь шкуры, да выдерживаешь в коровье моче. Чуешь, как пахнет? О, да. Славного пира, друг. И тебе. Оставить это мальчишество. А чего ты ждал? Что я возьму с тебя? Азар, не думала, что увижу тебя здесь. Почему? Разве пересчитывать товар неприятнее, чем смотреть на буянищих викингов? Правда? А тебе, значит, по душе старушечьи пересуды? На Перу я не пропускаю никого. Значит, у тебя впереди полно дел. Развлекайся. И буду надрываться, точно, мол. Шифрих, ты должен держаться, как будущий король, а не валяться в грязи. Так ты решил стать у Флана придворным дураком? Хоть раз подумай головой. Если Флан поддержит меня, корона перейдет тебе. Значит, ты уже дурак. Хватит! Эйвор, мой сын Шихфрих. Извини, я пойду пройдусь. Поговоришь с мальчиком? Я давно хотела увидеть сына моего брата. А, так это о тебе отец вечно талдычит. Старый дурак решил, что нам тут мало викингов. В Норвегии от тебя осталось бы мокрое место. Так что ж, докажи, если только не трусишь. Ладно, щенок. Куда тебе против меня? Я должен сказать спасибо, что ты меня не прибила. Мне вовсе не нужна ссора с тобой, Шихфрих. Отец высоко ценит тебя. Я хотел знать, правду ли о тебе говорят люди. А о ком ее говорят? Тебе не по душе правление отца? Он мог бы быть славным королем, но вместо того притворяется жирным торговцем.
Тебе не помешало бы съездить в Норвегию, юный викинг? Я бы поехал с отцом. Может, там он снова станет воином. И в Дублине будет грозный и справедливый король. Я давно не видела твоего отца. Как думаешь, где он? Он хотел пройтись. Значит, пошел на могилу деда. Отец ходит туда поговорить с ним почти каждый день. Барит может говорить с мертвыми? Нет. Он просто стоит там и разговаривает. Могила на вершине холма. Я его найду. Спасибо, Шихви. Эйвор! А ты потом научишь меня так драться? Лети, Сюни. Барит. Ты на страже? Король всегда должен быть на страже. Когда я сердит или огорчен, всегда прихожу навестить дух отца. А я даже не спросила о нем. Как-то знала, что он... Да, он умер давно. Принял смерть в битве, как и было суждено. Теперь он в чертогах Одина. Моя семья в долгу перед тобой. Той зимой, когда твоя семья жила у нас, я помню, как ты родилась. Вопила, как воин в бою. В тот год был мор, и никто не давал нам приюта. Кроме твоих родителей. Я обязана им жизнью. И какая тогда была жизнь? Помню, как мы с тобой улизнули на охоту. Посреди ночи. Звезды, лунный свет на снегу. И с тех пор я ношу этот шрам. Сочувствую. Откуда тот, что у тебя на щеке? Этот? Знак богов, что не стоит быть тщеславной. Ладно, на все наши байки и недели не хватит. Ты что-то заметил? Наверное, показалось, но... Лучше нам вернуться. Странно, порой от шороха волосы встают дыбом. Клянусь Мьёльниром, Барит, я просплю неделю. Стареешь, наверное. Помнишь, как мы ночь напролет гонялись с заблуждающим огоньком? И догнали? Я смутно помню, что однажды поймала. Барит Макымаш, сложи оружие! Схватить его! Срезать руки! Что это за сброд? Будьте прокляты! Сражайся! Ты
это был? Я получил корону не без сопротивления. Сын моего предшественника, Торстейн, затаил обиду. Об этом ты мне не рассказал. Ты здесь в гостях, не взваливать же на тебя мелкие хлопоты. Мелкие хлопоты? Теперь ясно, отчего ты хмур весь вечер. Да, скверное дело. Раньше он не был так смел. Он считает, что ты отнял у него корону. Возможно, но не похоже, чтобы он хотел править. Он со своей шайкой просто грабит людей и довозит тайком товары. Для викинга это почти шалости, но Флан вряд ли взглянет на это так. Будь начеку. На улице... Положись на меня, мой король. Вышли грабители. Вам известно, я не из тех, кто рано покидает пир. В чем дело? Нас подстерегли люди Торстейна, о котором мне не сказали ни слова. Не диво, что король Флан недоволен, Баррет. В твоем же городе викинги не слушаются тебя. Торстейн выставляет меня еще большим глупцом в глазах Флана. Ясно. Немилость Верховного Короля – вот что важнее всего. Брат, я улажу дело с Торстейном. Нет, не хочу втягивать тебя в этот позор. Может, если дать ему серебро, он уймется? На неделю или две, а потом возьмется за старое. Я покончу с ним раз и навсегда. Эйвор, это не твоя битва. Ради всех твоих богов, Баррет. Пусть Эйвор поможет тебе. С этой минуты, Баррет, мой клинок твой. Я сделаю все, что нужно, чтобы вернуть тебе милость Флана. Эйвор... Я никогда не был так рад. Твоя семья спасла нас много лет назад. Помочь тебе удержать власть, лишь отдать долг. Я начну с Торстейна. Быть может, Шихфрих что-нибудь знает. Он прежде знался с людьми Торстейна. Увы, да. Завтра ты найдешь его на рынке. После ночи возлияния он часто ходит туда поутру. Значит, поутру и начнем ковать узы дружбы с Верховным Королем. Баррет сказал, Шихфрих где-то на рынке. Надо расспросить мальчишку о Торстейне. Хорошо, не стесняйся. Покажи-ка, что у тебя тут продается. Я точно показал тебе все? Эйвор,
Henry þarfaðist ekling, en Sturla sagði að það væri nær búinn. Knörnum. Покупай смело, есть еще. Хочешь купить? Хорошая вещь. Наслаждайся. Если что, такие еще есть. Приятно время от времени что-то менять. Я в таких вещах не разбираюсь. Такого у меня много. Больше ничего? Мне уже надо идти. До встречи.